Самые опасные летающие доисторические хищники. Став властелином планеты, человек покорил не только всю Землю, но и небо. Теперь его рукотворные машины бороздят воздушное пространство над всеми континентами. Но произошло это по историческим меркам совсем недавно. До того небо принадлежало существам, которые умеют летать самостоятельно, без рукотворных механических приспособлений. И птицы были далеко не первыми животными, которые решили осваивать небесный простор. Задолго до их появления на нашей планете жили существа, которые заставляли других со страхом смотреть вверх. Сегодня мы расскажем о самых опасных летающих существах, которые не дожили до наших дней. Если вы хотите первыми узнавать о выходе новых роликов на канале «Эпоха динозавров», то подписывайтесь на него прямо сейчас. После этого у вас появится возможность оставлять свои комментарии под нашими видео. Также просим наших зрителей активнее выражать мнение о работе создателей канала при помощи лайков. Первыми известными науке крупными животными, поднявшимися в небо, являются птерозавры. В течение 150 миллионов лет десятки, а может сотни видов этих летающих ящеров были властелинами неба. Среди них были животные, вполне сопоставимые по размерам с современными птицами, а были и те, рядом с которыми некоторые модели самолетов будут выглядеть игрушечными. Их эволюция порой приобретала очень интересные и даже причудливые формы. Мы хотим рассказать о самых популярных и в то же время неизвестных широкой публике особенностях этих воздушных хищников. Птеродактиль. Для многих это название ассоциируется со всеми птерозаврами в целом. Скорее всего, это произошло из-за того, что птеродактиля первым идентифицировали как летающего ящера и дали ему собственное имя. На долгие годы в массовой культуре понятие птеродактиль стало равносильно определению птерозавра. Это были небольшие рептилии размером не более 1 метра. Скорее всего, они охотились на рыбу и мелких наземных животных. Жили эти существа примерно 145-152 миллиона лет назад. Кецалькоатль. Самым большим летающим существом за всю историю нашей планеты, без сомнения, является именно этот гигант. Он получил свое имя в честь одного из богов ацтекского пантеона и по праву может считаться повелителем воздушной стихии эпохи динозавров. Жили они ближе к концу этой эпохи и питались преимущественно падалью и мелкими животными. Есть мнение, что при размахе крыльев в 12 метров Кецалькоатль за один перелет был способен преодолеть расстояние в половину земного шара. Германодактиль. Сейчас доподлинно известно, что у многих птерозавров на голове были гребни из костной и мягкой ткани. Но первым существом, у которого этот аксессуар обнаружили, стал именно германодактиль. Жили эти небольшие летающие ящеры примерно 150 миллионов лет назад. Размах их крыльев редко превышал 1 метр. Размер черепа составлял около 13 сантиметров. Рамфоринх. Это один из самых маленьких представителей семейства птерозавров. В среднем длина их тела вместе с хвостом составляла около 40 сантиметров. И именно хвост является основной отличительной чертой. Он был очень длинным по сравнению с телом птерозавра, а на конце располагалась кисточка ромбовидной формы. Скорее всего, образ жизни этих существ не отличался от поведения современных морских птиц. Они жили на берегах морей и океанов и охотились на мелкую рыбу, ныряя за ней в воду. Об этом способе питания говорит форма их зубов. Зубы имели игольчатую форму и были немного наклонены вперед. Ктенохазма. Известно несколько видов этих интересных птерозавров, живших примерно 140-150 миллионов лет назад. Размах крыльев самого маленького из них составлял всего 25 сантиметров. Отличались они и способом питания. Их клюв был усеян тонкими и острыми зубами, напоминая щетку. Ученые предполагают, что этим инструментом ящер процеживал воду и поедал рачков и мелких беспозвоночных. Талассодромеус. Главным внешним отличием этого крупного птерозавра был его огромный гребень. Он занимал практически всю поверхность черепа. Общая длина тела составляла примерно 1,5 метра. Жили эти птерозавры примерно 110 миллионов лет назад. Судя по пропорциям тела, строению конечностей и наличию мощных челюстей, охотился этот ящер на наземную добычу. Никтозавр. Это еще один птерозавр с причудливым гребнем на голове. Они обитали на Земле примерно 65-90 миллионов лет назад. Их гребень по форме напоминал оленьи рога и мог достигать полуметра в длину.
При длине тела самого птерозавра в 30-40 сантиметров это выглядело очень необычно. Размах крыльев этих существ достигал примерно 2 метров. Еще одним интересным отличием никтозавров было отсутствие пальцев на верхних конечностях. Ученые считают, что это сильно затрудняло процесс передвижения по суше, поэтому никтозавры практически всю жизнь проводили в полете. Птеранодон. Именно представители этого семейства стали героями многих голливудских блокбастеров и детских мультфильмов о динозаврах. Останков птеранодонов обнаружено больше, чем всех остальных летающих ящеров вместе взятых. Именно поэтому у ученых достаточно информации, чтобы описать внешность и повадки этих птерозавров. Это были достаточно крупные животные. Размах крыльев взрослых самцов мог превышать 5,5 метров, у самок он составлял чуть менее 4 метров. Клюв птеранодона отличался большой длиной и полным отсутствием зубов. Считается, что основой их рациона была рыба и мелкие рачки, которых они вылавливали из воды прямо в полете. После окончания эпохи динозавров многие освободившиеся жизненные ниши заняли именно птицы. Причем это касалось не только воздушного пространства. Одними из самых крупных наземных хищников того времени стали хищные птицы – фараракосы. Но ради этого они навсегда отказались от возможности летать. Поэтому дальше речь пойдет не о них, а о тех птицах, которые сменили птерозавров в их привычной стихии. Здесь тоже не обошлось без гигантских форм. Многие из описанных видов вполне могли охотиться на предков современного человека, а кто-то из них сам становился его добычей. Аргентавис. Долгое время он считался самой крупной из когда-либо живших птиц. Размах его крыльев мог достигать 6 метров. Как можно понять из названия, обитала эта гигантская птица на территории современной Аргентины. Есть мнение, что питался аргентавис в основном падалью. Он мог наблюдать за другими хищниками и отнимать у них добычу, пикируя с большой высоты. Пелагорнис сандерса. В 1983 году в Соединенных Штатах обнаружили останки по-настоящему гигантской птицы. Размах крыльев составлял около 7 метров. В клюве пелагорниса найдены так называемые псевдозубы или зубные шипы. Этими острыми выступами птица пробивала панцири моллюсков. Также в ее рацион входили кальмары и различные виды рыб. Пелагорнис чиленсис. Еще один представитель семейства пелагорнисов обитал на территории пустыни Атакама в Чили. Пока обнаружен только один образец останков этой птицы, вымершей около 5 миллионов лет назад. Размах ее крыльев составлял примерно 5 метров. В клюве обнаружилось 20 острых псевдозубов, приспособленных для поедания рыбы и кальмаров. Тераторнис. Останки этой крупной хищной птицы высотой более 70 сантиметров с размахом крыльев до 3,5 метров находят на огромной площади во многих штатах Северной Америки. Вымерли эти птицы примерно 10 тысяч лет назад. Основной их добычей были некрупные животные размером примерно с современного кролика. Птица удерживала свою жертву мощными когтями и разрывала острым клювом. Примерно так же питаются современные хищные птицы. Орел хааста. Этот вид орлов считается крупнейшим из всех представителей семейства. Обитал он только на одном из новозеландских островов, и люди могли вживую наблюдать этих птиц еще 600-700 лет назад. Его основной добычей были обитавшие тоже только в этом регионе крупные нелетающие птицы. Орел пикировал на жертву с большой высоты на скорости примерно 80 км в час. Такую атаку можно сравнить с падением на голову крупного камня с высоты около 25 метров. Хищник хватал добычу одной лапой, а второй наносил смертельный удар в шею или голову. Спасибо, что досмотрели этот ролик до конца. Если вам захотелось подробнее узнать о жизни на Земле в эпоху динозавров или о повадках гигантских нелетающих плотоядных птиц, то рекомендуем обратить внимание на другие материалы нашего канала.